Так, для тех, кто не знает, Racer Pantera новый, купил новый, просто по приколу, да? Пробег только 97. Что получилось? При покатушках, так, ничего не заметнет. При покатушках после этого выявилась такая фиха, что поворотнички, да, включаем, а задний один не горит. Начал смотреть отсюда, да, думаю, может быть здесь что-то, хотя все просиликонил. Здесь все четко, да. Потом идем по проводам, там прокололи провод, посмотрели, все четко вроде. Тут уже начал пальтушить, тут пробили все четко. И получилось что, когда уже тут оголил все это дело, да, тут чехольчик, на фары идут провода, а тут вот такая фиха у них сделана, заводская. Вот, это получается вот такой зажимчик массы, да, оп, и заработал поворотничек-то, оп. В общем, что получилось? Тут у них вот такая вот зажимка. Это еще провода идут зажимные. Там еще что-то, видимо, тоже такие приколы у них. Так сделано. И я эту всю косу пока прятал под фару. И, видимо, ее и оторвал с этого зажима. Так что, вот, знаете, вдруг, может быть, такой момент. По всей это что смотреть? Провода. Вот где может быть вся фигня. Так что вот так, не знаю, может кому поможет.